Здравствуйте, с вами я, Олена Думец, и сегодняшний наш обзор посвящен потреблению природного газа в Италии с 1955 по 1999 год. Наш предыдущий обзор был посвящен периоду с 1895 года по 1954 год. В 1895 году потребление природного газа в Италии было 74,5 миллионов кубических метров. В 1954 году 1,5 миллиарда кубических метров. Нашими источниками являются организация ARERA, это итальянский регулирующий орган Центральное электроэнергетическое управление охраны окружающей среды, НИСПА, ИСТАТ, Итальянский национальный институт статистики, Министерство экономического развития, ЗНАМ СПА и Unione Petrolifera, Союз итальянских компаний нефтеотраслевой промышленности. Итак, сегодняшний обзор начинаем с 1955 года. Потребление природного газа в Италии 3,7 миллиардов кубических метров. 56 год 4,2, 57 4,7, 58 4,8, 59 год 5,8 миллиардов кубических метров. 60 год 6,4, 61 6,5, 62 6,8. 63, 7,3, 64, 7,6, 65, 7,7, 66 год 8,4 миллиарда кубических метров, 67, 9,2, 68 год 10,7, 69, 11,9, 70, 12,8, 71, 13,2, 72 год 15,2, 73, 17,2, 74, 19,3, 75, 22,1, 76, 26,8, 77, 26,3, 78, 27,2, 79, 27,7, 80, 27,6, 81, 26,7, 82, 26,7, 83 год 27,3, 1984 год. Объем потребления природного газа в Италии 32,2 миллиарда кубических метров. 85, 33, 86, 35, 87, 38,8, 41,3, 89, 44,6, 90, 47,3, 91, 50,1, 92, 49,7, 93, 50,9, 94, 49,5, 95 год 54,3 миллиарда кубических метров, 96, 56,1, 97, 57,9, 98, 62,4 и 1999 год потребление природного газа в Италии 67,8 миллиардов кубических метров. На сегодня это был последний год, который мы рассмотрели. Напоминаем, источниками информации является ARERA, итальянский регулирующий орган Центральное электроэнергетическое управление охраны окружающей среды, НИСПА, ИСТАТ, Итальянский национальный институт статистики, Министерство экономического развития, ЗНАМ СПА, Unione Petrolifera, Союз итальянских компаний нефтеотраслевой промышленности. Итак, мы рассмотрели с вами потребление природного газа в Италии с 1895 по 1999 годы.
1895 год, 74,5 миллионов кубических метров. 1954 год, 1,5 миллиардов кубических метров. 1955 год, 3,7 миллиардов кубических метров. 1999 год, 67,8 миллиардов кубических метров. Итак, сегодняшний наш обзор был посвящен именно периоду с 1955 по 1999 год. С вами была я, Олена Домец. До новых встреч. Милан, 20 августа 2019 года.